Привет всем! Сегодня буду делать укладку на фен Brown Satin Hair 5. Это номер 5. Вот такая. Смотрите. Вначале я разделяю все волосы на секции, а затем уже укладываюсь. Вот так вот у меня получается вытянуть все волосы. Вот такая у меня получилась укладка. Надеюсь, вам понравилось видео. Обожаю этот фен. И не забывайте ставить лайки. Спасибо за просмотр.